А ты опять сегодня не пришла. А я так ждал, надеялся и верил, что зазвонят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери, перчатки снимешь прямо у дверей, небрежно бросишь их на подоконник. Я так замерзла, скажешь, обогрей, мне протянув озябшие ладони. Я их возьму, и каждый наготок перецелую, сердцем согревая. Ах, если б ты